Шубзеку Хатырску Аюстра, Бзерафима Зайдзаге Зидзиро. Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые наши слушатели, зрители. Мы начинаем сегодняшнюю пресс-конференцию, посвященную, естественно, тем событиям, которые сегодня происходят в Абхазии. Это выборы президента Абхазии. Как вы знаете, второй тур состоится 1 числа. И все те события, которые происходили и происходят сегодня, мы хотим поговорить именно об этом. Поэтому для начала я скажу пару слов, то, что думаю по этому поводу. И дальше уже коллеги продолжат разговор, а затем будут вопросы, наверное, у журналистов. Итак, если позволите. Вы знаете, академик Владимир Константинович Зонтарев в свое время, несколько лет тому назад, издал книгу. Она называется «Путин и Абхазия». Рауль Джункович Хаджинба, экс-президент, корректно, как позволяет этика, рассказывал моменты о том, как при встрече с Владимиром Владимировичем Путиным Владимир Путин тепло и сознанием истории относился к нашей стране, к нашему народу. При Рауле Джунковиче Хаджинба был подписан так называемый Большой договор в 2014 году. И этот договор является на сегодняшний день базовым документом. И у меня возникает вопрос. Вот тех людей, которых я перечислил, и где тут протурецкие, прозападные? Эти все люди, патриоты своей страны, люди с большим политическим опытом, и плюс те, которые сегодня публично выступают, говорят о своем мнении. Это наша творческая интеллигенция, это наши общественники, эти простые граждане, которые сегодня высказывают открыто свое мнение и говорят о тех проблемах, которые сегодня тревожат наших людей. Как показал первый тур, большая часть страны, это Варчалский район, Ачимчирский, Гудаутский, Сухум, в принципе поддержал Акбура Абзинба, и в целом получается около 36 с лишним %. И что возникает вопрос опять очередной, это что люди прозападные, это что протурецкие люди, большего бреда и большей грязи вот со стороны некоторых анонимов, неанонимов и так далее и тому подобное, но представить себе очень сложно. Что самое поразительное, при всем при этом молчит кандидат Бадра Гумба. То есть он опять не защищает свой народ, своих людей. Он не говорит о том, что, слушайте, это все вранье, это все бред, нет таких настроений в Абхазии и так далее и тому подобное. Знаете, можно по-разному относиться к данной ситуации, к выборам, но есть стержневые понятия, от которых невозможно отходить. Что бы еще хотелось добавить? На сегодняшний день мы здесь в Абхазии четко понимаем, наш народ видит в лице президента Российской Федерации своего защитника и друга. И это показали те выборы, которые проходили в том числе и в Абхазии, где выше 90% граждан отдали свое предпочтение именно этому человеку. И при этом, опять возвращаясь к тому, что наш народ однозначно поддерживает и поддерживал и поддерживает президента Российской Федерации. Возникает опять вопрос, и где тут прозападные, и где тут протурецкие силы? То есть вот этот нарратив, который идет из Абхазии, именно отсюда этот нарратив идет. Вы понимаете как? Вот эти списки все, вот эти, значит,
навешивание ярлыков, это все идет отсюда. И этим пользуются, к сожалению, бессовестно пользуются и многие представители средств массовой информации. Обидно и досадно, что известные личности позволяют себе вообще некорректные высказывания. Вы прекрасно знаете, о ком я говорю. Сейчас фамилии не хочу называть, и так все ясно. А хочу еще коснуться вот какой темы. Значит, практически вот из 25 тысяч, ну плюс-минус сейчас, пускай никто строго меня не судит, 24 тысячи граждан, этнических граждан армянской национальности проголосовало за одного кандидата. И около 1 тысячи, по нашей информации, проголосовало за Адгура Абзева. По нашей информации, значит, в день голосования границу по реке Псов пересекло около 8 тысяч граждан. Помимо этого, в общественных местах в день голосования уже к вечеру были замечены вооруженные люди, которые не состоят на службе, в силовых структурах нашей страны. Плюс к этому угрозы исполняющему обязанности президента Валерию Рамшуховичу Афганба. Мы многое что знаем, но мы не хотим накалять обстановку, и у нас есть вопросы. Вопросы прежде всего к нашим правоохранителям. Откуда эти люди, откуда такие, значит, события происходят, кто в нашей стране бесконтрольно заезжает, выезжает и занимается какими-то непонятными делами. Если мы говорим о том, что наша страна имеет статус независимый, если референдум был, мы имеем свои атрибуты, границы, то каким образом эти люди могут пересекать границу и спокойно, свободно работать, заниматься своими делами на нашей территории? Это вообще вопиющий факт, с которым надо будет разбираться, серьезно надо будет разбираться. И во всем этом, опять я обращаюсь к кандидату Бадри Гумба, он никак не реагирует. Если человек, будучи кандидатом в президенты, если будучи вице-президентом, он никак не реагировал, не защищал права граждан, на которых стучали, на которых составляли списки, на границе по этим спискам задерживали, выдворяют и так далее, и так далее. Если человек изначально не защищает права своих граждан, пусть один человек, неважно, 10 человек, но здесь мы видим с вами, что это не один, не два. Это большое количество наших людей, которые сегодня не чувствуют себя защищенным своим государством и руководством государства, высшим руководством. К сожалению, это факт, о котором приходится говорить. И поэтому сегодня в стране я вынужден лично констатировать, что очень тяжелая ситуация. Мы находимся на грани срыва в штопор. И говоря откровенно, сегодня это не просто голосование за того или иного кандидата. По большому счету, это, если хотите, референдум, быть или не быть в стране, быть или не быть независимому государству. Поэтому я обращаюсь к нашим избирателям, тем, кто непосредственно в столице живет. Извините, никого не хочу обидеть. Значит, уважаемые граждане, большой очень процент тех, кто в городе Сухум не вышел на выборы, не проголосовал. Я обращаюсь к вам, не сидите дома, придите на избирательные участки, проголосуйте. Ведь наличие паспорта в кармане гражданина Республики Абхазия, он предполагает и ответственность за свою страну. Будьте ответственными за свою страну.